Мы начинаем тренинг по актерскому мастерству. Во-первых, как вы думаете, что самое главное? В кино, в театре? Эмоции. На первом месте. Эмоции должны на первом месте. чики -чам. А если честно? Фантазии. Смешная, смешная шутка. Вот в театре, в кино, вот что самое главное? Актеры. Актеры. Что, Актер. в актере? что должно главное быть в актере, чтобы заинтересовать зрителей? Улыбка. Улыбка

Сейчас каждый из вас, вы должны будете сработать и понимать круговочек по слова, Переноси что вы это нормально делаете. Смысл в том, что вы вдвоем это один человек, и вы двое, это один человек. Я сейчас вам расскажу ситуацию, после чего, например, вы говорите, как тебя зовут и по очереди по одному слову. И так отвечают. Вы должны будете так общаться. Я вам сейчас расскажу ситуацию. Например. Вы пошли в забар. Вы мама, а, это, а вы дочка. Дочка убежала, и потом вы ее нашли. Диалог на эту тему. Вы можете придумать все, что угодно. А, сейчас... Да. Давайте, например, мама первая. Доченька. Давай. Ты была. Вы должны были сразу реагировать на слова. Сразу как ваша фантазия. Сколько Слово, -слово понимать, звучать. Мамочка. Его. Я. я. Давайте продолжайте. О, Боже! О, уже, Может, Боже! Там, там? Может, ближе. Вот что вы скажете, я нашла тебя. Это хорошо. человека. Попробуйте. <свес> Начинайте. Привет. Привет. Как дела? Одно слово. Как слово только. Нет, она сказала, как это говоришь дела. Хорошо. <свес> а. У тебя. У. Вот это будет мой испытуемый. Соберитесь по парам, каждый из вас. Как делают почёщины? Есть всего три вида почёщин. Только посторожней, потому что в прошлый раз действительно по зубам давали и так дальше. И глаз, да, было. Первый — это когда я делаю клыпок. Главное, чтобы был громкий клыпок. Я, например, ах ты... Вот, и главное, очень очень многое зависит, как отыграет человек. Может очень хорошо ударить, но надо будет Есть просто стоять. А типа, ты крути по-настоящему, не стесняйтесь. Просто возьмите за подбородок и вот сюда аккуратно, не надо вот так вот замахиваться. Сейчас, сразу? Да, давайте, пробуйте. Это первый вид а очень Не бойся, не бойся. Это не страшно. Видишь, ничего страшного. Просто нужно быть аккуратным. Видишь, здесь а, должно такая... а, Важно? А, смотри, Важно. А, Важно? А, смотри, тут не надо делать, рукой должно быть другое. А что делать? Потому что если ты сделаешь рукой, будет, как, будет, а будет а подозрение, чтобы там что должно быть реалистично, тут не надо. Вот говорить. это идеально. Просто отбросить. делаешь, с этого. А ты не будешь отворачиваться. Вот, да, хорошо. Успят да, ты, Хорошо, ну больше было. Второй вид это когда вы сами себе, скажем, это делаете. Человек, вот, замахнись на меня. Давай. Стоп. Ты Давай. этой рукой замахивайся на себя щеке. И так вот так же должно быть, чтобы это вы просто один человек замахивается, а второй сам себе вот там...

да, и вот сюда. Да, вот так. Молодцы. Да, хорошо. Сюда еще. Ух еще. Я не вижу, внизу, смотри. Нет. Нет. Тренируйтесь, тренируйтесь. Да, это учат самом начале госпитальского мастерства, и это учат все актеры. Это как элементарные вещи. Сейчас будет немножко посложнее. Э, вот смотрите, сейчас мы будем учить захват с ударом в юбках. Ну, а если юбка удобно. очень удобно. Первое. На вас, например, вот так вот человек. Вот можно вас наблюдать. Давайте, давай. Лариса. Просто замахнись на меня. давай. Вот так просто. Не, не вот так. Чтобы была рука прямая. В этот момент сразу туда ударять, вы должны отойти в бок руки. И сразу после этого вы хватаете за плечо и кого-то бьете, вы бьете. И после этого вы должны отвести человека. Вот смотрите, оно будет как будто вы хватаете вот сюда вот за брови, на самом деле вы просто прикасаетесь. И должен так вот оттолкнуть. И человек должен упасть. Сыграть это. Еще раз показывать? Да. Еще раз, смотри. Удар как ровно. А падать, а падать, Раз и сразу отходите. А падать надо? Падать пока не надо. Не надо. Если класс по падению, то провести могу. Тут просто как бы маток нету, а для сейчас для первого раза. Ну, маток уже свои. Бьете. И вот тут сразу за И человек вот так вот падает. Попробуйте каждый по паре. Да, я просто не да, вот так. Да, вот так. Да, вот так. Да, вот так. Да, так. Да, вот так. Да, Смотри. Ты вс ⁇ пишешь, вот так. Смотри, я сейчас должна пойти. сейчас должна пойти. После этого, я вам говорю, Сначала вот так вот. У нас

у вас выходит. А теперь, ребят, переходим к актерской части. Ну, это что вы немного <связывайте> Становитесь при... ну, <связывайте> Очень важно, чтобы у актера была фантазия. Актер, когда играет роль, ему не говорят, как точно должен играть. Он может импровизировать, скажем так, на сцене. Потому что эту роль можно играть совершенно по-разному. Как вы думаете, на какой вот цветок она похожа? будешь одувать. Как тут да. Ты у нас лежать. Я подсолну. Я подсолну? Где солнце там? Теперь ты будешь кактусом. А потом тепло. Ай, теперь. А теперь вот... Да? Ты будешь маком. Всегда. И в школе, и тут. ту. Давай, сторичка. Мага, по тему молния. Представить растение, цветок, как живое существо. А ты у нас будешь ползущим а я... виноградом Вы должны показать характер этого цветка. Например, роза, она такая вроде плюшатся, но при этом всех отгоняет, такая колючая. Да, а, Пацаны, да. может, выключать семечками, все что угодно. Как вам покажется фантазия. Вы должны показать свое растение, свой цветок. Но пока можете начинать думать. Нет, да. <сёк> <сёк> Давайте же пальцы Давайте думайте над мало Я так жду. А магия На вашем месте какие были ошибки, как можно было вспомнить это растение или просто понравилось. Вас все равно видно. Да. Роспитание. да. Роспитание. да. Кончево, так, Да, очереди. не Какой у него характер. Вот я уже говорила, например, о дубанчик. Он начальник красивый, желтенький, а потом бац, приходит. Э, и все. И все от него отлетает. И он опять, ну, становится грустно, что он опять умирает. Потому что все от него отлетело. Можете тут ребята помочь и показать Дуванчик? Кто хочет? Хорошо. <рец> а Хорошо, давайте что тебя... у нас роза. Не волнуйся, тут все свои. Ну, ну вот, как ты выглядишь, как ты видишь розу Вот покажи просто, не стесняйся. Ну, так... Кто хочет еще показать розу? Хорошо. Следующий у нас будет колокольчик. Колокольчик показывай. Первый замок. Хорошо. Небо в алмазах. ты будешь? На, бери. А давай тебе слов. А ты что, солнце А ты можешь показать без напарника? Ну ладно. Чтобы было понятно, что это поцелуи. Не стесняйся. Хорошо, ребята, кто может помочь показать кактус? Давай. Давай. То есть не быть кактусом или помочь ему? Помочь ему. Ты не кактус. Просто помочь ему. Не кактус, понял? Петушок. Ко-ку-го. ック